Don't be scared. На первый взгляд, это самая обычная микроволновая печь. Не совсем так, потому что я его переделал, особенно его трансформатор. И теперь она умеет делать то, что не могут другие микроволновки. Это плавить металл. Тут два вывода, первый и второй. Ну что, погнали переделывать микроволновку. Для начала откручиваем все стороны микроволновки и достаем нижнюю часть микроволновки. Вот и сам трансформатор, который нам нужен. Вот эту обмотку нам нужно удалить, она нам не нужна. Аккуратно болгаркой отрезаем и выбиваем. Я взял провод вот такой, толщиной 6 мм и намотал на трансформатор вместо старой обмотки, заранее зачистив его. Подключаю трансформатор к кабелю. Отсюда я его закрутил на свое старое место. А также я взял вентилятор от микроволновки, для того, чтобы он охлаждал трансформатор. Это кабель питания идет. Подключен вентилятор и трансформатор параллельно. То есть, когда я буду включать, будет работать трансформатор и вентилятор вместе. А эти регуляторы никуда не подсоединены. Осталось только собрать корпус. Здесь я сделал разрез для этих двух выводов. Собираем. Закручиваем все болты. Подключаю к сети, и микроволновка работает. На этих двух выводах напряжение очень маленькое, где-то 1-2 вольта. Но зато сила тока большая. Можно спокойно держать, не опасаясь, что ударит током. Вот как он творит разные металлы. Ayo, drop that shit. Okay.